Аллергический кашель. Что ты такое? Весна и лето – это время, когда пульмонологи и другие врачи чаще всего слышат жалобы от пациентов на аллергический кашель. Что происходит? Аллерген попадает на слизистую оболочку, возникает реакция. Раздражаются кашлевые рецепторы, и вот он кашель. При аллергии кашель обычно сухой, без отделения мокроты. Плюс может быть насморк, заложенность носа, зуд в носу, резь в глазах, слезотечение, покраснение глаз, першение в горле. Но главное отличие от простуды – не повышается температура, нет симптомов интоксикации, жара, озноба, общей слабости. Если же добавок есть одышка, приступы удушья, нехватки воздуха, затруднение дыхания, какие-то свисты, хрипы в груди, обязательно обратитесь на прием к пульмонологу или аллергологу для исключения бронхиальной астмы. Меня зовут Анна Ильина. Присоединяйтесь, чтобы знать больше о медицине и здоровье дыхательных путей.